Ребят, сейчас погазую, посмотрим, будет слышно, нет. Сюда поближе подведи. Ребят, что-то застучало. Не знаю, сейчас будем открывать, смотреть, что то ли помпа, то ли ролик. Короче, сейчас будем разбираться. Вот так вот масло шпарит. Ребят, всем здорово! Сегодня грустная новость. Застучало что-то в моторе, зашуршало там. Скинули ремень генератора, чтобы отвязать помпу. Вроде помпа нормальная, шорох такой же остался. Вот. Но еще заглянул туда, увидел то, что масло очень сильно шпарит. Похоже на сальник коленвала. Там разберем, посмотрим. Я надеюсь, что это не будет масляный насос, потому что он там рядом. И там все в масле, непонятно откуда шпарит. Завтра поеду, закажу все ролики. Я надеюсь, они быстро придут и будем сразу менять, потому что так ездить это не вариант вообще. Так что вот так вот. И под машиной у нас вот такое вот веселье. Как-то так. Так ездить вообще не вариант. Надо что-то делать.